Ребята, всем привет! Вы когда-нибудь слышали, что в Крыму есть пресноводные крабы? Я вот об этом узнал только совершенно случайно на этой неделе. И поэтому в эту субботу мы поехали их поискать. Да, мы отправляемся на поиски крабов. Также мы мы их найдем, конечно. Где мы, Максим, побываем еще? Мы побываем на каменных грибах Сатеры. Вот Пока они есть, потому что природа их разрушает. Да, ну тем более, я их ни разу не видел, я тут вообще первый раз нахожусь. И я первый раз. В принципе, вот знаешь, мы каждый выпуск говорим, что мы здесь в первый раз. Но по факту, блин, что мы в Крыму и не жили. Слышишь, Макс? А? За нами, походу, следят. Кто? Подожди, сейчас. А ну-ка. Прикинь, там сидит парниша Да? и смотрит на нас. Привет. Привет! Ставь лайк, репост, комментарий напиши. Я смотрю, ты уже себе положил еды, да? Не-не-не, так не пойдет. Так реально не пойдет. У нас какие правила? Мы сначала идем, а потом едим. Ну, иногда бывает, что сначала едим, а потом страдаем и идем в гору. Поэтому, чтобы не страдать, откладывай свою еду. Либо перематывай сразу же на еду, тайм-коды будут внизу. Вот. И погнали вместе с нами. Самое главное, что сейчас вода есть. А это очень хорошо. Значит, водопад действующий. Да, он вроде бы не пересыхает полностью. Он, конечно, не такой, как хотелось бы. Гейзера мы не увидим сейчас. Ну, скорее всего, потому что нет того напора воды. Там же на этом водопаде идет две струи. Одна большая, одна маленькая. О, смотри. Опа! Маслята. Маслятушки. Ого, смотри, какие большие. Раз, два, три, вон 4, 5, 6. Собрать? Но они прямо совсем плохие. Да, вот может эти два. Вот этот точно не червивый. Ах, хрен там. Отломай к шляпе ближе. Ну и нормально еще. Шляпа пойдет. Короче, нашли грибочков чуть-чуть. Вот так вот мы себе, может, даже что-то на... Смотри, слива есть, поесть. грибы есть. Все, с голоду не пропадем, отлично вообще. Ты по низу решил идти? Ну я вот, нет, я сейчас вернусь обратно, я чисто здесь проверить. Мало ли, есть возле воды очень много мошкары. Прям за ноги хватают, не пускают. Скалы, выходы скалы. Опять же наш любимый слоеный пирог. Печеночный. Как ты его назвал на меганоме. Я аж захотел печеночного пирога. Этот торт, блин, этот. Вкусно же. Чесночок с майонезом. Летом прям. Да. В жару жирненького. Не-не-не, дома из холодильника достал его. Холодненький такой, вкусняшка. В жару из столовки. О, вот это вообще, и водочки еще из мыльницы. Чтобы он это, знаешь, уже такой был полежавший, чтобы он там... Ну, чтоб я, в общем, понял тебя, чтоб выйти, короче, сразу пойти в туалет. Да. А потом лечь в больничку. Ну, может быть. Тропинки, конечно, здесь интересные. Такие прям над обрывом. Опасненько, потому что вот так вот наступишь где-то рядышком. А и земля... уехал вот туда вот. Да, земля поедет. Фух, ребят, вышли мы на полянку. Где-то тут должны водиться пресноводные крабы. Где-то? Я, вот честно сказать, никогда не видел. Я не слышал даже о них в Крыму, что такие есть. Ну, знаешь, эти крабы, которые там в джунглях живут, короче, кокосовые, там, лобстеры. Но чтобы в Крыму жили пресноводные крабы... Это что-то новенькое. Это что-то интересное. Если мы увидим, то интересное. это будет прикольно, конечно. Классно. Потому что люди, которые ходят постоянно их ищут, ну, практически их не находят. Смотри, там именно водомерок сколько бегает. Ага. Ну, вот где-то в таких заводях под камешком он может сидеть.
Мне просто интересно, какого он размера. Я думаю, он вот такой вот маленький. Я вот, если они такие маленькие, то мы их вряд ли увидим. Здравствуйте, подъем! Хорошо, что мы не ели. О, кстати, указатель. На нем написано грибы. В общем, греби. Грибу. Ребята, представьте! Лавочка. Мусорник. Ну, конечно, какие-то уроды, не побоюсь этого слова, не смогли донести до мусорника. Но Он есть. И что это значит? Это вам не мангуб. в общем, до грибов вам придется подниматься вверх. Также, ребята, напоминаю о правилах техники безопасности. Обязательно обувь хорошую, штаны. Если вы боитесь клещей и всякой мошкары, одевайте не шорты, одевайте длинные штаны и высокий носок. Да, ну все равно желательно себя обработайте репеллентами. Конечно. Также не поступайте, как это делаю я, хожу без кепки. Берите пример с Максима. Максим постоянно в кепочке ходит, чтобы головку тепловым Не ударом напекло. не стукнуло. Но О. зато, что я могу сказать, вот мы чуть поднялись, и здесь вот такая вот красота. Уже красивый вид. Горы — это всегда красиво. Тем более крымские горы. Ага, и горные речки. Это вообще... Да, А еще начинается очень классный запах. потому что где-то тут можжевельники. Вот, прямо перед нами. А вон вдалеке морька. А у меня отдышка. Мы преодолели подъем. Хочется лечь полежать. А еще идти вперед. Ну там дорожка вроде уже вниз идет. А, сейчас увидим. Опа! Грибочки! Оп! Диви які. Ну смотри, прикольные. А, кстати, еще одна скамеечка наверху стоит. Да, и вот сразу видно, что природа не щадит ничего. Вот один гриб уже Не гриб. не гриб. Вот как гриб, который нашли, мы решили сделать подношение. к грибам. А Максимка его оставит, чтобы они стояли еще долго и счастливо. Вот и отличненько. Грибочек с грибочком. Скажем спасибо, что грибы дождались нас. И пока-пока. Ну, да. В общем, ребят, спустились с грибов и зашли в спасительный лес. Почему он спасительный, вы спросите? Потому что тут прохладненько, тут хорошо. И снова стали появляться грибы. Да? Да, я там видел масленка. Ну, вот это вот белый масленок. Непонятно, Ну, что. это какой-то полубелый, скорее всего. Съедобный. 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 Ой. А рядом с рекой вообще прям чудесно. Не, на самом деле, да лучше пусть мошки уже эти кружатся над головой, чем вот эта вот жара. Потому что я пока сфотографировал колючку, у меня лицо просто покрылось все водой. Надо же еще, слышишь, поглядывать, Макс, в воду. Наша цель же путешествие. Ну да, я ж смотрю. Ну, речка живописненькая. Это крабы. Река живописная, крабов, к сожалению, не вижу. Мы отошли от речки, идем по вот такому лесочку. Паутины достаточно много, кто боится пауков, лучше не ходить сюда. Ну, либо будете осматриваться каждые пару метров. Да. Ну, в целом, лес прикольный. Не было бы так жарко, вообще было бы замечательно. А так приходится пробираться через это все. Весь потный, мокрый, мошки летают, паутина к рукам клеится. Короче, страдания одни. Чего не сделаешь ради вас, наши любимые подписчики. Поэтому, ребят,
не стесняемся и помогаем нам, поставив лайк. Всего-то ничего. Можешь еще комментарий, кстати, написать. Илья все ищет крабов. Мне комары закусали уже, А крабов так и нет. а крабов нет. Но мне кажется, что они настолько мелкие, что мы их хрен увидим. Я тоже так подозреваю. Но я все-таки гляну вот туда под камень. Я вижу его, Макс! Реально нашел! Смотри! Смотри, я нашел его! Вон сидит! Вон реальный Опа. краб! Понял какой? Кто, блин, здесь? Ого! Вот это я красавчик! Вот это молодец! Вон он, крабик. Вот и Спрятался как раз. Многие ходят много раз. годами ходят и не могут найти. И мы с первый раз на этой речке, и мы видим этого краба. Их найти крайне тяжело. И какой черт меня потянул именно сюда, я вообще без понятия. Но я увидел камни и решил, если бы я был бы крабом, где бы я прятался? Конечно же, в этих камнях. И сразу же нашли. Так что, ребят, это круто. Спасибо тебе, крабик. Краб, Спасибо. огромное спасибо. Не отключаемся, идем дальше искать крабов и идем на водопад. Кто-то тащил газовый баллон, пробил его. Ну, либо это уже потом его пробили, он закончился, его пробили. И просто кинули здесь гнить. Не, ну он-то как бы сгниет, только сколько времени на это уйдет. Сколько он уже здесь лежит? Да. Очень-очень долго, мне кажется. Ну вот, всю природу портят сами люди. Красотища. Очень круто. За нами горы, везде горы. Мы стоим посреди леса на камне. И как мне нравится, что начались облачка. То, что вот такое вот небо. Мы, по крайней мере, теперь не сильно умираем от жары. А вот один вот такой вот маленький, а второй вот сидит, вот он, под камнем, чисто его ноги. Ну и крабья фотосессия сразу же началась. Из-за течения реки очень тяжело поймать фокус. Вон, вылазит, вот. Да, да. Ого, а он Вот большой, еще крабик. а тут их много. Тут их много. Опа, Опа, не ушел. смотри, вот такой вот мелкий краб водится у нас в Крыму в горных реках. Да. Такой зайчик, ну все, беги. Оп, брим-брим-брим-брим-брим. Прикольно. Так А! Вот это супер просто. Так что люди, которые ходили специально, искали этих крабов и ничего не нашли, обломитесь! Класс, даже поймали одного маленького. Воспоминания остались самые яркие. И кому теперь не расскажи, что я в реке словил краба, все будут такие... Такие, там у нас нету крабов, живут только в море, а ты такой, на, опа, видео. смотри. С фоткой, блин, классно. Ну, в общем, я доволен. Мы уже как бы выполнили две как бы поставленные цели. Первая цель — это посетить каменные грибы Сатеры. Вторая цель — увидеть краба пресноводного крымского. И то, и другое мы сделали. Осталось дойти только до водопадов. Так что пошли. Ребят, еще одна находочка. Я первый раз вижу цикаду. Это вот остатки от личинки цикады. Выглядит, конечно, так себе. Мерзко. Ну вот они вот вырываются из земли, залазят на траву, на всякие кустики. Вот так вот вылазят из своего панциря. И уже дальше с крылышками издают вот эти вот звуки. Ну, до первого водопадика мы дошли. Макс! Вот там был вот такой краб, вот тут вот был на камне, там сидел. Базарю, я пока на тебя отвернулся, он куда-то под камень залез. А, вон он там сидит под камнем, сейчас я его... Вот, камешек. Там такой монстр! Мы создали монстра!
Не, ну реально крабов здесь очень много. Вот он здесь сидит. Вот, он, цвет у него очень интересный. Я его сейчас не хочу трогать, пока я рассказываю, потому что у него как плесень, плюс какой-то оранжевый оттенок. А вот сейчас я аккуратно, чтобы не баламутить воду. Ого! Фух, ребят, вот мы вышли от водопада, чуть поднялись еще выше. Вы посмотрите, вид ошаленный прям. Фух. Очень круто. Илья сразу уже фоткать. Естественно, естественно. Я уже на самом деле думаю, может, вот мы снимаем видео, может кому-то неинтересно видео будет смотреть, создать канал, в котором я буду выкладывать чисто описание, где мы были, и фотографии. И народ будет таки то же самое, кто захочет, посмотрит. Наверное, можно попробовать будет. Ну, пишите в комментариях, если вам такая тема интересна. Мы можем попробовать сначала на нашей группе, а потом уже что-то другое открыть. Так что пишите в комментариях. Ну вот мы нашли еще один водопадик, но мне кажется, это не тот. Нет, это не тот. Это просто водопадик. Я думаю, может, корягу это убрать. Ну, ее, может, течением принесло когда-то. Ее, скорее всего, течением и принесло. Смотри, какие красивые ванночки. Вот, кстати, еще один крабик сидит. Этих крабиков мы вам наснимаем. Вон там в скале прям сидит. Что вам просто... Вон, видишь? Ага. Они здесь рыжие какие-то вообще. Да в этой ванночке, да. Там были белые, здесь рыжие. Я рыжий! Ребят, совершенно случайно нашли древняя кладка. Считается, что здесь было какое-то средневековое укрепление, я помню, читал. А я уже и забыл про него. Вот все, что осталось. Немного. Вон охранница побежала. Да. Немного, но есть. Там вот вообще стена, смотри, какая гладкая. Ага. Вот такие вот стены у нас в лесу можно найти. Вроде как средневековые. Но на самом деле я просто только случайно видел, что здесь есть кладка. А так хотел поинтересоваться, хотел почитать, что тут, кто тут. Но так с этим и не занялся, потому что забыл, блин. А вот сейчас ты хорошо, что указал. А я поворачиваю голову, кладка какая-то, думаю, интересно. А что там, и ты вспомнил, видишь, как? Ну, прикольно. И еще одно место. Вообще, как бы, долина очень прикольная. Да, если вы хотите зацикливать внимание на всяких мелочах, то становится очень-очень интересно. Тем более нам сегодня везет, что нету сильного палящего солнца, потому что все-таки появились тучки. И нас это немного спасает. Плюс еще мы находимся в зарослях фундука. И здесь не так парит солнце и жарит, как на грибах. Потому что там После вообще... грибов мне аж плохо было, если честно. Вот это твое любимое еще дальше место. Да, я вижу. Очень любимое. Я обойду его. Мне показалось, или это тень была, или все-таки... А, вон! А, это жаба, блин. Вот ты собака бешеная. Под камень туда спряталась. Ну, мы, ребят, нашли еще один водопадик небольшой. Блин, как мне нравится гулять здесь. И еще вот водопад. Да прям долина водопадов. То нам сегодня очень везет, что мы много чего нашли, да, Макс? Да. И еще при этом при всем... Выключить. При этом при всем вода есть, водопады есть. То есть какие-то водопады в Крыму действующие. Это очень-очень радует. Хотя, казалось бы, зарюка стоит
сильная. Жарюка неимоверная просто. Воды с неба уже давно не падает. В горах все давно растаяло. А вода еще есть. Блин, это на самом деле супер. Вот мы сейчас пройдемся с тобой, а там наверху можно принять ванночку. Да? Или душик. Это будет награда, сегодняшняя награда за проделанный маршрут и интересное видео. И еще один водопадик. Ну где же самый главный водопад, на который мы идем? Мы пока не знаем. В общем, увидим, обязательно снимем. Ха-ха! Вот! Вот это краб! Делай фотку! Привет, краб! Блин, прикольные у него эти клешни фиолетовые. Блин, вот Ошалеть! это... Ошалеть! Ну прости меня, родненький, ну блин, ну мы должны Мы были тебя пока... сейчас отпустим. Подожди, подержи его сейчас. Ну вот краб уже обратно посажен в воду. Мы не изверги, нам чисто для того, чтобы показать вам, что, какие они бывают здесь. Красивые? Чисто научный интерес. Да. Красивые, ну клешни видел? Фиолетовые какие красивые. Прикольные. Так сразу же и не скажешь. Фух, осталось еще чуть-чуть, наверное. Сил уже нету. Но идти надо. Ладно, увидимся уже там. Такие вот завалы, ребят. Переходим через речку по бревнышкам. На самом деле можно и по камням. Опа! Вот он. Опа. Привет, мистер Крабс. Ты что, сдох? Где? Ха, прикол. Походу, да. Потыкай ему палочкой. Не, стой. Живой, живой. Живой. Прикольно, блин. Крабов наснимали. А я думал, он сдох. Ребят, вот мы и дошли до водопада Гейзер. А почему он гейзер? Потому что левая струя, когда он полноводный, бьется вот этот камень, и вода отскакивает от него. И со стороны смотрится, как будто вода именно вылетает из гейзера. Вот, блин, классно, красиво. Ну Ладно. и в награду к тому ко всему вон сколько крабов, вон, вот. То есть пришли сюда красивые виды, посмотрели на крабиков, можно сходить под струйки, постоять, остыть. Ну что, ребят, вот мы добрались до водопада, мы его уже поснимали, отдохнули, намочили ноги, Илья помыл голову. Да, дома не могу этого сделать. На крабов насмотрелись, крабов наснимали. Теперь надо идти в сторону машины и ехать искать что-нибудь поесть. Да, собственно, и советую сюда подняться на этот водопад. Желательно, конечно, всех крабов не трогать. Да, пусть живут, пусть ползают, как бы. Потому что такой красоты у нас в Крыму практически нет. Да. В общем, ну, а мы отправляемся к машине. Если что-то увидим вдруг очень интересное по дороге, то обязательно подснимем. А так, наверное, встретимся уже либо рядом с машиной, либо рядом с местом с едой. Не отключайтесь. Ребят, мы вот нашли цикаду. Вот как раз таки то, что вот так вот стрекочет. Она всячески пытается показывать себя мертвой, но она живая. Она ползет. Сейчас мы ее... Вон она лапками двигает. Продолжаем фотосессию цикады. Мы приехали в поселок Сатера. Я здесь первый раз. До сюда не добирался. Это просто самая ближайшая точка к
тем местам, где мы гуляли. Мы посмотрели по карте, что здесь есть парочку кафешек. Сейчас какой-нибудь будем. Да, сейчас куда-нибудь зайдем. В целом здесь так мило, уютно. Людей сейчас вообще почти нету. Все, наверное, либо на море внизу либо отдыхают. либо отдыхают. Ну да, компактненько так все, знаешь, тоненькие И проволочки. смотри, с одной стороны прикольно, что сюда не пускают машины. То, что ты... А здесь ты не развернешься. Да. А так бы тут бы все наставлено было бы, и все, и никто бы никуда Ага, вот уже приехал. какой-нибудь бы приехал бы на крузаке на 300 на своем, вот так поставил посередине дороги и пошел на море. И все, и ни номера, ни куда звонить. Ну вот есть такие люди, которые Есть. просто ставят машину как угодно и уходят. Смотри, сколько инжира. Да. Прямо заросли. А вот и море. Для любителей совсем экстрима. А здесь маску с трубкой взял и поплыл вот там На вот. самом деле тут есть на что посмотреть. Так, ну впереди вот кафе изба, у нее 4,9 рейтинг. Ох, интересно. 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 Ну, в принципе, сейчас зайдем туда, посмотрим, что по ценам. Есть уже хочется. Как бы мы сегодня перекусили, пару самсушек взяли вот таких вот маленьких по 100 рублей, начинки никакой, ну, мы даже Так, это слоеного теста, Да, блин. мы даже это не снимали, потому что, ну, это, блин, просто Шашлык, дичь. шаурма. Смотри, классическая шаурма 300 рублей. Грибами, две конвертики есть, овощи, грибы. Свинина 280 За 100 рублей. грамм. За 100 грамм. Ну, Ну, цены касаются. Давай сейчас идем в этот. нормально. Попросим. Понимаешь, попросим. ты уже сейчас сравниваешь с О, этим. прикольно. Вот здесь мы и сядем. Ну что, Максимка? Устал. Жарко, устал. В общем, куча эмоций. Но самое главное, что здесь была окрошка на квасе, что бывает очень редко. Ну это же кафе для русских. Русская изба. Пока непонятно. Во-первых, с женой. Хлебушек. По соли как. Ну смотри, здесь получается квас. Тут, ну, стандартная Чисто окрошка. оливьешка. Колбаска. Оливьешка на квасе. Самое главное, окрошка, чтобы она была холодной. В такую жару это да. И хрустели огурчики. Тут не только колбаса, тут ветчина еще есть. Ну разве. Извините, что молчу. Она такая холодная, такая хорошая. Все, ладно, я понял. Ну тут не до слов, когда ты устал, хочешь есть, короче. Короче, это очень хорошая окрошка. Единственное, чего бы я бы тут добавил, чуть побольше горчицы. Горчица указана в составе, но я ее не сильно чувствую. Единственное, и квас бы хотелось бы чуть-чуть покислее. Это... Ну видишь, каждому свое тоже, опять же. Но по соли тут все нормально. Но он, ну, при этом он, понимаешь, он не сладкий. Он просто... Вот был бы чуть-чуть еще кислее, было бы гораздо лучше. Но в любом случае, это, блин, окрошка настоящая. Только на квасе, только хардкор. На пиве лучше. Только без всяких этих овощей, колбасы, сметаны, яиц. Пиво. Ничего себе, горшочек. Горшочек не вари выглядит это просто потрясающе и очень вкусно. Я когда в меню увидел, я вот смотрел все меню, оно очень большое здесь. Ваша булочка. Благодарю. Очень большое меню, разнообразие как бы есть хорошее. И я когда увидел надпись «Жаркое в горшочке», мне слюна потекла. Я такой, все, я хочу это. Ну, по-другому никак. Ну, картошечка. Горячий. Горячий. В этом плюсы окрошки. Сейчас бульончик попробуем. Картошка неплохо проварилась. Запах просто ошалеть. Ну, я чувствую прямо отсюда этот запах. Блин, по соли все вообще шикарно. Да вот у меня тоже все шикарно по соли. Даже солить не хочется. Да, прям вот по соли идеально. Мясо здесь у нас свинина. Ну а что у тебя еще в русском? Она прям тает во рту. И, Там шампинь... грибочки? Да, еще грибы, морковка. Вот. Морковочка, помидорка. Начинки здесь
просто неимоверно. Ее здесь много. То есть, в принципе, одним этим горшочком я уже наемся. Да, что не скажешь про мою одну окрошку. О, надо знать, что выбирать. Юрий, Ладно, Илюша. я ж худею, точно. Это очень вкусно. В принципе, цены и качество еды себя оправдывают. Да, ну это прям ресторанчик такой. Это ресторан. С учетом того, что здесь как бы ничего больше нет, это вкусно, люди стараются. Ну, я подозреваю, что если поехать в Ялту либо в Алуш, цены будут плюс-минус такие же. А то и дороже. Да, Ялта, это же у нас супер курорт. В принципе, мне Ну добавить... смотри, цены здесь чуть выше, чем мы на Меганоме ели в столовой. Ну, только столовая и ресторан. Да. Предлагаю доесть и потом показать еще десертик. Давай. Так, это у нас, я так понимаю, щербет. Да? Да. Это щербет. Шоколадная. Пломбир. Пломбир. Просто мороженое. Просто мороженое. Но вот после горяченького я сейчас сделал вот этот вот маленькую ложечку холодного Молчи, мороженого. я тоже хочу. Боже мой, какая красота. Давай ты скажешь свое мнение. А можно еще, смотри, вот делать вот так вот. Можно, да. Это то, о чем я, можно сказать, мечтал в жарком лесу. Ребята, лайфхак. Я сейчас съем это, потом пойду в магазин и куплю себе мороженое. Гораздо дешевле, чем это здесь. Но нам хотелось что-то помимо окрошки и жаркого заказать. В общем, это вкусненько. Увидимся уже на прощание. Ну что, друзья, вот и подошел к концу наш сегодняшний день, наше приключение. Оно было очень насыщенным. Сегодня было очень много животных, всяких гадов. Да, то есть то, что не попало на камеру, это еще один полос, который убежал при виде нас. Но Прямо мы его из-под не моей успели ноги, блин, собака. заснять. Но самое главное, мы сегодня что сделали? Правильно, мы нашли вместе с вами этих Водных крабов. да, они офигенные, блин, такие у них фиолетовые клешни, блин, я Еще вообще они разных удивлен. раскрасок. Да вообще классные ребята. Ну, а спустились, сошли в русскую избу. Честно, ну как бы, опять же, цены кусаются, порции небольшие, но, блин, вкусно. Очень вкусно. Особенно вот Илюхина рагу вообще прям в горшочке, я аж позавидовал ему. Белиссимо. Но я хотел окрошку на квасе, потому что что? Окрошка должна быть только на квасе. И если ты хочешь сказать, что она на кефире, пиши в комментариях, мы с тобой будем там рубиться. Окрошка должна быть на пиве, без вот этих вот ингредиентов. Еще раз повторюсь. В целом день отличный. Единственное, что жарковато, мы все мокрые, потные. Но зато я прям вот сегодня доволен. Ой, доволен. Ой, А еще доволен. я хочу сказать спасибо всем админам пабликов, которые нас репостят. Спасибо вот этим вот этим вот людям. людям, которые донатят. Спасибо всем, кто ставит лайки, пишет комментарии, звонит, говорит. Вообще, в общем, делайте это, пожалуйста. Для нас это приятно, как бы, это продвижение нашего контента. Да, чем больше вы пишете и ставите лайков, тем сильнее ВКонтакте, YouTube, Рутуб ранжирует это видео и поднимает его, и позволяет посмотреть другим людям. Ну, а мы будем собираться домой. Так что до новых встреч, друзья. Пока. Ну и какой же выпуск без котов? Привет. Привет, здоровяк. Ты такой классный. Давай знакомиться. Ну ладно. Эти двое. Двое из ларца одинаковых с лица. Подбил Илью на фотосессию. А ну-ка, ща покажем. Вот эта шляпа у меня. Не реклама, но чтоб знали. Надо творить как Выживалова. Блять, ебаные мошки, блять, мошкара. И вот так вот, блядь, еще руками махать. Ай, блядь.
Ребятушки, мы тут нашли камень, который Пиписькой. пиписькой раскололо дерево.